Сейчас покажу, как реализована мягкая посадка. Вот она закрыта. Со штатного ключа мы ее открываем. Сейчас детей посажу только. Ну, то есть мы открыли, машина работает на автозапуске. Вот. Сами садимся в нее. Вот. И нажимаем на педаль тормоза и удерживаем ее 3 секунды. Все. После этого мы можем переключиться в драйв и спокойно поехать.